Всем привет! Мы постоянно получаем подобные сообщения, поэтому хотим рассказать, как спасти квартиру, если ваш кот ходит мимо лотка. Наш Ричард не исключение и иногда также устраивает сюрпризы. Если закрыли крышку унитаза, то ждем подарок прямо там. Но мы нашли идеальное решение – Shima Pet – нейтрализатор запахов и меток. Это средство уничтожает, а не маскирует неприятные запахи, абсолютно безопасно для людей и животных, прост в использовании. Достаточно распылить его на поверхность, где есть запах, и подождать несколько минут. Средство не требует смывания, быстро высыхает и оставляет легкий свежий аромат. Теперь любые кошачьи сюрпризы Ричарда – это не проблема.